загадывай, в некем государстве сам отгадывай, жил купец Никита. Жил торговый человек, весело и счастливо решил прожить свой век. В сундуках, в подвалах денег много у него, жемчуга до золота заносит. Но ценнее денег золотая голова и сильнее кулаков разумные слова. На любой вопрос, на торговый спрос, на любой вопрос у меня есть ответ. Для тугой мошны, золотой цены, для моей казны супротивного нет. Он ценил знатнее, сам загадывай. Он любил сильнее, сам отгадывай. Он берег дороже золотой казны своей 3 своих красавиц, 3 любимых дочерей. Марьюшка, да Дарьюшка, за Настенька. Белые, румяные, глазастенькие. И ни в чем он девочкам отказа не давал. Все, что не попросят, тем же мигом покупал. На любой вопрос, на торговый спрос, на любой запрос у отца есть ответ. Для тугой мошны золотой цены. Для моей казны супротивного нет. Ну, дочери мои милые, дочери мои пригожие, еду я по своим купецким делам за 3-9 земель, 3-9 царство, 3-10 государство. Да. Ну, доченьки мои, заказывайте свой заказ. Каких гостинцев вам привезти? Государь ты мой, батюшка! Да. Не вези ты мне золотой парчи, ни мехов, ни жемчуга, а привези ты мне золотой венец из камней самоцветных, чтобы было от него светло в темную ночь, как средь бела дня. Государь ты мой, батюшка, не вези ты мне ни золота, ни парчи, ни венца золотого самоцветного. Ой, А привези ты мне зеркало хрустальное, беспорочное, чтобы, глядя в него, я не старилась, а красота моя прибавлялась. Ой. На любой вопрос, на торговый спрос у меня есть ответ. Для тугой мошны золотой цены, для моей казны супротивного нет. батюшка. Ну а ты, Настенька, что ж ты пригорюнилась? Заказывай свой заказ. Все смогу, все сумею. Государь ты мой, батюшка, привези ты мне аленький цветочек, которого нет на белом свете. Задала ты мне работу, доченька. Маленький цветочек не хитро найти. Ну как же узнать, что краше его нету на белом свете? Он поди и денег-то никаких не стоит. Только как его найти? Кто подскажет нам? Ребята. Сердце твое и подскажет, батюшка. Ну, ладненько, буду стараться, буду стараться. Мало ли, много ли проеду, не ведаю. Ну а тебе, Егоровна, приказываю, береги мое добро, а пуще добра моего береги дочерей моих любимых. Не сомневайся, дорогой хозяин. Волос с их головы не упадет. Ну а вам, дочери мои любимые,
наказываю жить смирно и честно. Не обижайте дружка дружку. Ой, или ты меня не знаешь, батюшка? Так и я ведь и мышки-то и не обижу. Ну да, ну Или да. ты меня не знаешь, батюшка? Я и мушки не отгоню. Да. Ну а ты, Настя, что ж ты молчишь? Про свои обиды я и не думаю, батюшка. Кто б тебя в чужих краях не обидел? Ну, за меня не беспокойся, доченька. Девка, видишь? Меч! Кто хозяина обидит, у того, хоп, голова с плеч. Вот, правильно, правильно. Ну, до скорого свиданица, дорогие мои. Прощай, батюшка. Прощай, родимый. Прощавайте. Прощай. Прощевайте, Дорогой. прощевайте. Ивашка, А, пора паруса поднимать. Пойдем. хозяин, Да? разреши мне с матушкой попрощаться. Ну, прощайте, только недолго. Видишь, попутный ветер, будет недолго. Ну, матушка, помашешь мне платочком, а? Янька, Ну, Егоровна, чего надобно, девочки? Чего ключи-то загробастала? не твоя казна, не твои жемчуга. Не твои пряники медовые. Мы, любимые батюшкины дочери, Отдавай ключи, пока цела. отдавай ключи, пока волосы не повыдергивали. Отдавай Отдавай мигом! Да берите вы их уже. Непучевые. Да пряники-те все разом не слопайте. Пастырь весь пенный, не выпейте, заболеете. Что я батюшке скажу? Ого, смотри, сколько их. О, все мое, мое. О, пряники? Батюшка, я старшая. Пойдем домой. Это все наше. Пойдем домой. Маленький цветочек, как-то по весне, маленький цветочек, снился мне во сне. За собой манил он в дальние края. Выручи, просил он, и спаси меня. Я тебе поведаю все свои мечты. Я с тобой отведаю радости твои. Я тебя согрею сердцем и душой. Расцветешь, мой милый, навсегда со мной. Два года ездим мы с тобой, Ивашка, по чужим странам заморским. Выменил я для Марьюшки венец золотой. Выменил для Дарьюшки зеркальце хрустальное. Только вот не могу найти заветного подарочка для Насти. Из-за этого глупого цветочка столько времени впустую потеряли, а, хозяин? Да ты никак боишься, Ивашка? Боюсь, не боюсь. А кому охотно из-за этого глупого цветочка в
В лесу страшно пропадать, а? Ай, хозяин! Ивашка, Ивашка, сказывали мне добрые люди, что в этом лесу есть поляна солнечная, а на той поляне растет цветочек дивный, аленький. Отвечай, купец, это ты отец 3 дочерей, что на свете нет милей. Это что такое, Господи? А? Да, отвечай, хозяин! Ноги в руки и бегом к кораблю, хозяин! Не бойся, Ивашка. Отвечай, купец, это ты отец 3 дочерей, что на свете всех милей. Молчи, молчи, хозяин, молчи! Ну я. А ты кто таков будешь? Я хозяин здешних мест, во все стороны окрест. И зачем ко мне в гости пожаловал? Слушай, добрый человек, не привык я так разговаривать. В глаза не глядячи и лица не видячи. Выходи, ну выходи. Вот же, вот я весь перед тобой. Выходи, не бойся. Не надо, хозяин, не надо! Ноги в руки и бегом к кораблю, хозяин! Ой, хозяин, хозяин! Не бойся, Ивашка. А, Приготовь лучше меч. меч! Меч-то меч! А их вон сколько, посмотри! А мы с тобой одни-одинешеньки! Ай! Ай! Ну же, выходи, я жду. Ой-ой-ой-ой-ой! Погляди, посмотри, если смелый такой, нам в глаза загляни! И дотронься рукой! Ой-ой-ой-ой-ой! Страха глаза, ой, глаза велики! Ой-ой-ой-ой-ой! Что ты хвалишься? Чем похвалишься? И сейчас до костей испугаешься! Не вздохнуть! Не глотнуть! Проберет тебя жуть! Ты от страха к нам в ноги попалишься! Ой-ой-ой-ой-ой! Ох, у страха глаза велики, ноги в руки беги! Не похвалься силой своей, да не хвастай удалью своей! Ты от страха к нам в ноги попалишься! Так, вот же он! Вот же он! Цветочек аленький! Наконец-то я его нашел! Вот же Настенька обрадуется! Как ты посмел сорвать в моем саду мой любимый цветочек? Умереть тебе за свою вину смертью безвременную. Подожди! Разреши мне перед смертью с дочками попрощаться. Вижу, любишь ты их больше жизни своей. Так кого же мне больше любить-то, кроме них? А они тебя. И они меня, не как с малолетства балую их. Это мы сейчас проверим. А как же проверить-то? Нету их здесь рядом.
не твоя печаль. Слушай внимательно. Отпущу тебя домой невредимого. Подарю цветочек аленький. Коли дашь ты мне слово честное, купеческое. И печать приложу. Только скажи мне, скажи, в чем я должен слово дать? Что пришлешь за место себя одну из своих дочерей. Дочерей? Пусть придет дочь сюда по любви к тебе, своим хотением, своею волею, а не то казню тебя смертью лютою. Что молчишь? Или сам уже в них сомневаешься? Нет, нет, верю им, как самому себе. Только как мне с ними увидеться-то? Не твоя печаль. Ну, решай, кого первой вызовешь. Зови старшенькую, зови Марьюшку. Здравствуй, Марьюшка. Здравствуй, красавица моя. Здравствуй, батюшка. Ты никак мне во сне привиделся. А считай, что так. Я тебе подарочек в первый же год достал. Вот так давай же скорей. Возвращайся домой. Не могу я вернуться, доченька. Я этот аленький цветочек очень долго искал. Заплутал в лесу и в плен попал. Нахожусь я в плену у чудища. И грозит мне смерть неминучая. Ты спаси меня. Поживи, согласись жить у чудища за место меня. Пусть та дочь выручает. Для какой ты в лесу цветок искал. Увидел сам, как она любит тебя. Эй, слуги, готовьте ножи булатные. Ножи! Подожди! Есть у меня еще две дочери. Зови средненькую. Зови Дарьюшку. Здравствуй, Дарьюшка. Здравствуй, любимая. Здравствуй, батюшка. Ты никак во сне не привиделся. А считай, что так. Я тебе подарочек в первый же год достал. Так давай же скорее. Возвращайся домой. Не могу я вернуться, любимая. Я этот цветочек очень долго искал. Заплутал в лесу и в плен попал. Нахожусь я у чудища заморского. И грозит мне смерть неминучая. Ты спаси меня. Поживи у чудища за место меня. А сам-то чудище, каков из себя, а? Каков из себя? Описать не могу. Человек не человек. Как? Зверь лесной. Чудо заморское. Ужасное. Ты согласись пожить у него за место меня. Пусть та дочка выручает, батюшка, для которой ты искал цветочек аленький.
наши костры горючие. Подожди! Ну подожди! Подожди! Осталась у меня единственная доченька, любимая, младшенькая. Неужели я жизнь прожил зазря? Зови Настеньку! Зови младшенькую! Будь по-твоему. Только вижу, купец, не спасти тебя. Пропадать тебе у меня в гостях. Не верю я, что вся казна у меня фальшивая. Должен же быть хоть один золотник. Здравствуй, Настенька. Здравствуй, батюшка родимый. Наконец-то ты мне привиделся. Я какую ночь не смыкаю глаз. Все о тебе, батюшка, думаю. Вот он, цветочек, аленький. Краше его нету на белом свете. А что ж ты плачешь? Убиваешься, доченька. Вижу, плохо тебе, родной батюшка. Ты открой свое горе сердечное. Не томи, говори скорее. Да, этот цветочек я очень долго искал. Заплутал в лесу и в плен попал. Нахожусь я у чудища Заморского. И грозит мне смерть неминучая. Ты лучше скажи, как мне тебе помочь? Как могу я тебя из беды выручить? Не надо меня из беды выручать. Я сам в нее попал, мне ответ держать. А ты, доченька, живи. Жизни радуйся. Вспоминай меня, как я любил тебя. Вспоминай меня хоть изредка. Не тоскуй, государь мой батюшка. Благослови меня лучше. Я поеду к зверю лесному, чуду заморскому. За место тебя буду жить у него. И не смей. Как же я могу отправить туда к чудищу свою любимую доченьку? И не думай. Ты лучше скажи, как мне к тебе попасть? А никак. Прощай, доченька. Прощай, Настенька. Ты в своем уме, купец, ведь она одна всей казне твоей цена, а ты сам от нее отпираешься. Ты цени ее сердце доброе, разреши ты ей себя выручить. Как же ей сюда, во дворец попасть? Не твоя печаль, думай о Настеньке. Цветочек мой аленький-маленький, огонек мой поярче зажгись. Ты цветочек мой аленький-маленький, я спасу твою хрупкую жизнь. Ты цветочек мой аленький-маленький, мне с тобою не страшно в лесу. Хоть ты маленький, но разудаленький, я тебя через жизнь пронесу. Тихо ты как! Видно, зверь лесной, чудо заморское, на мою песенку не обиделся. Видно, будет он мне господин добрый. Ой-ой-ой!
Скажите, Ой, Заколдованы мы. успокойтесь, успокойтесь. Со мной не бойтесь. Обещаю, я вам навсегда за цветочек, за аленький-маленький не оставлю вас никогда. ой, Этот дом, этот сад зачарованный не покину уже ни на час. И пускай вы все тут заколдованы, до утра расколдую я вас. ой. И пускай мы все заколдованы. Расколдуйте скорее. Ой, кто это? Что ж ты спрятался? Выходи играть. Ты об этих словах позабудь вовек. Никогда не проси показать себя. Что ж ты сердишься? Нам же вместе столько жить и не видеться. Не сержусь, а боюсь. Меня? Не тебя. Как увидишь лицо мое противное, мое тело безобразное, возненавидишь ты меня несчастного. Ты это говоришь напраслину. Если ты стар человек, будь мне дедушкой. А если средних лет, будь мне дядюшкой. А если мал, будь мне названный брат. А покуль жива, будь мне сердечный друг. Ну, выходи, покажись. Я клянусь, я не испугаюсь. Руку протяни и мою возьми. Настасья Никитична, вот возьми, надень это на руку. Ты прими подарок мой, этот перстень непростой. Скоро он тебе, я знаю, пригодится. Как поддашься ты тоске, как наскучу я тебе. На мизинце поверни его, девица. Пропадет волшебный сад, ты отправишься назад, и веселой, и счастливой снова будешь. Ты расстанешься со мной и вернешься в дом родной. Навсегда меня, как страшный сон, забудешь. Хоть цветочек алый мал, он всю правду мне сказал. Околдован ты проклятием ужасным. Ты промучишься весь век, то ли зверь, то ли человек. А когда-то ты был витязем прекрасным. Ты в беду давно попал, но себя не потерял. Сохранил ты душу верную, не злую. Чары темные сниму, слово верное найду. Не уйду, пока тебя не расколдую. Ой, Что с тобой, Настасья Никитична? вижу, батюшка нездоров лежит, а вокруг него слуги бегают. Что-то страшное с ним случилось. Я прошу у тебя позволения. Разреши батюшку повидать. Разреши. Надо мною смилуйся. Я чем хочешь поклянусь, что заранее вернусь. А до рассвета ты во мне не сомневайся. Не дождусь тебя к утру, лютой смертью я умру, потому что без тебя мне нет спасения. Где я? Никак снова
батюшка, что ты, А вы? батюшка? Вы кто? Кто вы? Что? Никак снова лесные чудища, а? Окаянные. Что А ты кто? Я никак чудище лесное. Зверь лесной. Ужасный. Приказчик я! Ивашка! Никак позабыл, хозяин! Сын мой, Ивашка, а что ж ты меня бросил в лесу одного пропадать? Я бросил. Ах, здесь хозяин! Ты в болезни своей все перепутал. Это ты меня бросил, покинул. Я уж кликал тебя, не докликался. Я уж бегал, искал, не доискался. Я вот этим мечом, ой, твой товар охранял. Твой корабль домой на берег пригнал. Да. Лучше б спасибо сказал. батюшка. Хвораю я, хвораю. Здравствуй, Свет ты мой батюшка родимый! Настасюшка. Ой, ой, посмотри. Всю болезнь мою как рукой сняло. Эй, родня! Родня! Ивашка, ты, Егоровна. Это что же к нам? Что же к нам за царевишна, королевишна? Это же я, Егоровна, твоя Настенька! Ах ты моя милая! Ах ты моя ненаглядная! Здравствуйте, любезные сестрицы! Что нахмурились? Или не рады мне? Да. Надо, батюшка! Ты подарок свой обратно прими! И мое прими, зеркало хрустальное! Доченьки, а что ж вы так рассердились? Ни с того, ни с сего. Обманул ты нас! Я в жизни никого не обманывал. Я заказывала венец золотой, чтоб сиять мне в нем ярче дальних звезд. Я заказывала зеркало хрустальное, чтобы, глядя в него, красота моя прибавлялась. Все исполнил я. Вы же так подарком сами радовались. Да? А Настя пришла и померк мой венец золотой. Да! Мое зеркало только Настю показывает! Обманул ты нас! Сестрицы мои, не ругайте отца! Я виновница. Слишком сильно я встречу радуюсь. Да. И горю я все ярче дальних звезд. И от радости красота моя прибавляется. Не печальтесь, не завидуйте. Скоро я уйду, и вы опять красотой засияете. Это куда ж ты опять, доченька, собираешься? Я только-только начал жизни радоваться. Только-только успокоился, что ты спасена от чудища. Ты чего, батюшка? Он не ласковый, душа душу с ним, как с родным живем. Настенька, а как же я? Ведь я люблю тебя. Ты? Что ж, спасибо за любовь твою, только я уже не свободна. Мой хозяин, зверь, отпустил меня всего лишь до утречка. А если я не вернусь, умрет он страшной смертью. Так пусть погибнет в этом лесу. Кто вспомнит об этом чудище, а? Да, может и правду не стоит к нему возвращаться. Да и как же ты дороженьку найдешь? А дорогу мне не придется искать. А нужно всего лишь перстень с мизинца снять, да на правый надеть. И чуть-чуть повернуть, а перстень золотой сам укажет путь. Не пущу я тебя, моя золотая девочка. Иль в доме родном что не так, иль тебе у нас не нравится. И нету краше мест, чем родной дом. Только сердце щемит. Я печалюсь о нем. Дай-ка, Настенька,
приведу я тебя в твою гореньку. Убаюкаю, укачаю, а к утру встанешь как новая, и все печали успокоятся. Жизнь веселой, светлой покажется, и идти никуда не захочется. Ай да. Ты права, притомилась я. А разбуди меня к утречку, когда только солнце не покажется. Хорошо. Я провожу тебя, доченька. На тебя еще полюбуюсь. И я провожу тебя, Настенька. Посмотрю, погляжу. Может, в сладком сне привижуся. И забудешь ты свое чудище. Моя! Сестрица, это что же такое деется-то, а? Это чудище злое, страшное. Хочет отомстить, что мы от него отказались. Дарюшка, сюда. Уж на что я считаюсь ловкой, но на этот раз просчиталась. Отказалась ехать к чудищу. А не то бы. В золотой парче явилась, в жемчугах, в серьгах с ожерельями. Передо мною бы все стелились. Это я бы в парче явилась. Передо мною бы все стелились. Что? А тебя, сестрица любезная, наказала бы зубочиной. Все. Иди сюда, сестрица. Я тебя... Это я! А ну, кончайте базар, не ко времени, что опять разделить вы не можете, а? Так это она считает себя невестой чудища. Это ты пожалела, что вместо батюшки не поехала к чудищу, а? Значит, обе хотите к чудищу. Так разве можно время повернуть назад, а? Девки, дело-то поправимое. Кто из вас хочет вместо Настеньки к злому чудищу во дворец пойти? А? Кто? Засиять красотой да богачеством, а? И я пойду. И я пойду, не задумаясь. Вот он, Злат перстенек. Я у Настеньки снял с мизинчика. Сладким сном спит Настенька в гореньке. А проснется, у чудища уж другая невеста имеется. Ну, кто из вас первым отправится? А? Я пойду. Врешь, я старшая. А ну, перестаньте царапаться! Морды будут страшнее, чем у чудища! Он, пожалуй, вас испугается! Так что же делать-то нам, а? Подскажи, Ивашка. Первым делом часы отведем назад. Пусть поспит себе Настенька. Отдохни же, кукушечка. Пусть поспит, не просыпается. Ну и умный же ты, Ивашка. Я родился бедным, некуда бедней. Но умом отмечен, некуда умней. А на свете нужно лишь одно понять. В стороне до времени полезно постоять. В сторонке. Мое дело сторона. Не моя казна, не моя вина. Мы потом поговорим с тобой, когда твой кошелек станет мой. Золото и жемчуг, бархат и парча, шуба соболиная с барского плеча, кони вороные полные огня. Откуда? Откуда это все появилось у меня? Ты спросишь, я скажу, мое дело сторона. Мы потом поговорим с тобой, когда твой кошелек станет мой. Ну? Ну, давай. Давай же, перстенек.
все это придумали? Нет, не сами. А еще велела сказать, что нас отправляет с тобой жить. Разделить тоску твою смертную. Да! Ну, давай же выходи. Да, дворец свой скорее показывай. Погляжу я, так ли ты богат. Мы-то сами из дому богатого. Для моей казны супротивного нет. Да! О, Будем жить с тобой, но с условием ты исполнишь любое желание. Наградишь, что попросим, а не то, какой резон мне видеть каждый день твою рожу поганую. Что? Вон! Исчезните! Уйдите с глаз моих долой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! пусть подохнет несчастное чудище. Да! Не нужны нам твои сокровища. А, И у батюшки вдоволь богатство есть. да! А с богатством всегда жениха найду! Да, их много. Развеселого, да распрекрасного! Хороши же невестушки, а? Одна кикимора страхолюдная, другая дурь безязыкая. Кто ж на вас теперь позарится? Ну а мне теперь Настя достанется. Что кричишь ты, птица глупая? Петушиным орешь ты голосом, а? Что за шум? Что за крики? Что за игрище? Что стряслось, девочки мои? Это кто же вас так разукрасил? Это Ивашка нас вместо Настеньки к чудищу отправил жить. А еще этот Ивашка перстенек у Настеньки украл. И за это нас чудище наказал и Дарьюшку языка лишил. Это правда, Ивашка? А мое дело сторона. Не моя казна, не моя вина. Они сами соблазнились богачеством. Вы забыли всю скромность девичью. Вот зато и наказаны на всю жизнь, правда? Настенька! Спаси, помоги нам, пожалуйста. Она могла? Да нету времени. Мне пора возвращаться в лес. Так только полночь стрелки показывали. Ну, а сердце говорит пора. И кукушка кричала к утречку. Петушиным кричала голосом. И ко времени кричала кукушечка. Время, видать, часики-то поломались. Нет! Ребят, это ведь Ивашка часы назад придет. Что ж ты сделал, Ивашка? Что? Угубил ты меня безвинную, ведь умрет он смертью лютую. Ладно, коли буду жива, увидимся. Коли буду жива, помогу я вам всем.
желанного отправила на смерть страшную. Люблю, люблю я тебя за сердце доброе. Пробудись, встань, друг мой любезный. Не то сама без тебя умру. Ведь люблю я тебя, как жениха желанного. Здравствуй, светлый Настасья Никитич. Это я. Узнаешь? Не откажешься? Значит, снято заклятие ужасное? Ты сняла его, Настасья Никитич. Нет, ты поди ошибаешься. Не раскрыла я слова волшебного. Превратила меня волшебница в чудо-чудище. Злое, страшное. Но с душой она не справилась. Распила душа моя светиком аленьким. А любовь злые чары скинет. Все на свете победит. Мигом раны исцелит. И в беде, и в горе друга не покинет. Я тебя так долго ждал. Я ночей почти не спал. Встречи ждал с тобой, прекрасной, доброй девой. Снова стал самим собой. Не расстанусь я с тобой. И прошу я, будь моею королевой. На престол на царский сесть, не про нас такая честь. Не тебя, а злое чудище жалел. Это маленький цветок, мне найти его помог. И спасти его я очень захотела. Королеву найти, ну а я вернусь к тебе домой обратно. Не хочу других искать. Чем могу я доказать? Скажи, чем могу любовь к тебе измерить? Видно, слов не надо тут. И без слов любовь пойму. И без слов узнает сразу и поверит. Полюбила ты меня в образе чудища безобразного. Полюби же теперь королевича. Полюбить, Будь моей невестой желанной. полюбить полюблю, а невестой стану, если батюшка разрешит. Были всех милей, а теперь стали для других посмешищем. На что нам теперь наше сокровище? Ведь от нас женихи отворачиваются, люди добрые по углам прячутся. Помоги им, прошу тебя. Ты им сама поможешь, Настя. У тебя и цветочек аленький. Подойдите, сестры бедные. Ну, спасибо тебе, Настенька. Знала ты, какой подарок себе заказывать, а? Добрый человек, ты даешь мне свое решение, чтоб невестой мне стала Настенька. Тяжело мне прощаться с Настенькой. Выбрал ты мою самую любимую дочь. То не я, а она меня выбрала. Маленький цветочек. Как? Маленький
поярче зажгись. Ты цветочек, ты мой светлячочек. Я спасу твою хрупкую жизнь.